В общем, я Паша, мне 26 лет, и я только недавно начал взрослеть. И у каждого человека свои критерии взросления. Ну, у кого-то там начинает суставы ломить, у кого-то похмелье тяжелее проходит. Вот. Я понял, что начал взрослеть, когда я по-другому начал относиться к процессу чихания. Ну, во-первых, я теперь не могу чихнуть без матного слова в конце. Ну, я должен прям... Вообще, бля! А во-вторых, я прям кайфовать начал от процесса. Серьезно, это очень круто чихать. Я поэтому не понимаю людей, которые давят чих. Видели таких? Которые... Я думаю, а вы удовольствие не любите получать в этой жизни, да? Вам килограмм кокаина дай, вы им вещи стирать начнете, да? Вы... Такие люди. Просто, я прочитал, я погуглил. Когда мы чихаем, из организма выводятся микробы. Поэтому для меня, когда человек давит чих, выглядит вот так. Куда пошли? Но у меня там есть еще ворота нараспашку всегда. Я прям, а сейчас свободны. Все, Юрьев день, пиздуйте на все 4 стороны. Еще с возрастом грустить начал чаще, особенно осенью. Но согласитесь, осенью все подталкивает нас к депрессии, да? Вот эта вот грязь, серость, выборы, все. Кто-то может сказать, но весной же тоже серость и грязь. Я говорю, да, но после весны всегда идет лето. То есть что светлое и хорошее. После осени идет зима. То есть, по сути, весна — это как неинтересное свидание с девушкой. Ты такой сидишь, говоришь, конечно, все хреновенько, но зато потом потрахаюсь. По той же логике, осень — это тоже неинтересное свидание, но уже с парнем. Потому что ты сидишь, конечно, все хреново, так меня еще и выебут после этого. Да, и у меня еще день рождения осенью. Это очень хреново. Он с каждым годом проходит все тяжелее и тяжелее. Пик был в 25 лет у меня. У меня был кризис, я назвал его кризис круглого возраста. Сейчас объясню, что это такое. Кризис круглого возраста — это вот тебе исполняется 24, и ты такой, йоу, я еще молодой, тусовки. Потом тебе исполняется 25, и ты такой, я полное ничтожество. Я ничего не добился в этой жизни. Потом тебе исполняется 26, и ты такой, йоу, до 30 еще до хрена времени, Погнали на вписку. Самое интересное в такие моменты было разговаривать с друзьями, которые сильно старше, которым 33-34 года. То, что они такие, Паш, как дела? Я говорю, да все хорошо, только у меня кризис 25. Они такие, чего, блядь? Я говорю, знаете, кризис 25. Они такие, у тебя волосы на письке расти начали или... Мы не понимаем, о чем ты говоришь. Но грустить сейчас очень легко в наше время, да? Прям, если тебе слишком весело, и ты такой, надо где-то грусти добыть, то, ВКонтакте же столько групп с политическими новостями, заходи, смотри. Там, в комментарии зайдешь, ты там в любом случае в говне будешь, ты обосран автоматически. Что бы ты ни написал, ты либо кремлебот, либо хохлобот, вот. Туда еще автоботов, Меган Фокс, и можно трансформеров снимать новых. И я не лезу в политику и не разбираюсь, кто прав, кто виноват. Вот. У меня по нынешней ситуации один только вопрос. Почему российские военные используют английскую букву «З» для своего обозначения, а не русскую? Я очень много над этим думал, нашел всего одно адекватное объяснение этому. Вот. Просто английскую букву «З» удобнее клеить на автобусы. Потому что если наклеить на автобус русскую «З», все будут думать, что это третий автобус. А если наклеить русскую «З» на третий автобус, я буду думать, что это 33-й автобус, и все уедут не туда, зачем нам это надо, правильно? Я еще сентиментальнее стал с возрастом, прям сильнее. Я очень быстро влюбляюсь сейчас. Я могу увидеть в супермаркете симпатичную девушку, и у меня за секунду вся наша дальнейшая жизнь выстраивается перед глазами. Вот мы идем гуляем под луной,
держимся за руки. Потом я делаю ей предложение, она, конечно же, соглашается. Мы женимся, у нас появляются дети, мы заезжаем в свою квартиру. Но со временем любовь угасает. Она уходит от меня к кому-то более молодому и успешному. И вот я спиваюсь в засранной однушке на окраине города. В это время я возвращаюсь в реальность. Она смотрит на меня такая: «Мужчина, не стесняйтесь, берите, это дегустация». Я такой: «Оставь себе, шлюха». И про алименты забудь, и ухожу. Как вы поняли, у меня с девушками все не очень хорошо. Да, я вообще не умею с ними знакомиться. Чтобы вы понимали, мы когда с друзьями идем куда-то в бар клеить девчонок, вот, это больше похоже, вот, когда тебя батя с друзьями в детстве на рыбалку берет. Ну, то есть ты сидишь тихо в сторонке, они что-то там рыбачат. Ты подходишь, говоришь: «Можно мне тоже попробовать?» Они тебе удочку дают, ты ее что-то, блядь, в кусты закинул. Леску порвал, червь рассыпал, они такие: «Все, отдай, не балуйся». Поэтому меня очень бесят мои друзья, которым, очень легко все дается. Я недавно был на вечеринке, сидит там грустный друг, я подхожу, говорю: «Что случилось?» Он такой: «Как же я уже устал трахаться. Надоело менять девчонок, как перчатки». Я думаю: вот скотина. Девчонок он как перчатки меняет. У меня руки, блядь, скоро от холода отвалятся. К ним кровь уже полгода не приливала. Замолчи. Я говорю: «Слушай, устал ты трахаться, не трахайся». Он говорит: «Пашок, я не могу. Это моя природа». Я говорю: «Я тебя понял, Маугли. Иди только мироместин купи, огненный цветок свой поливать. И... аккуратнее». Я пытаюсь с этим бороться. Я недавно скачал себе приложение для знакомств, подумал, что там будет легче, но единственное, что я понял, в приложениях для знакомств сидят очень странные люди, особенно если читать их описание. Вот я недавно листаю девчонок, и там у одной описание: «Пара ищет пару». Я думаю: так, у ребят чисто в покере карта не идет, да? Я листаю дальше, там девушка с короткими волосами, подпись: «У меня каре». Я думаю: так, прошлых ты уже победила, Каре — это больше, чем 2 пары, я немного врубаюсь в правила покера. Все ждал, когда увижу девушку с энергетиком флэш на фоне рояля, подумаю: все, блядь, ты выиграл Тиндер, флэш-рояль не бьется. Но больше меня напрягают девушки, которые пишут в описании что-то типа со стандартными вопросами, типа: «Как дела? Чем увлекаешься?» Сразу мимо, только нестандартные вопросы. Я думаю: окей, давайте играть по вашим правилам. У меня произошло совпадение с такой девушкой. Я пишу ей: «Привет, как ты относишься к личности Шамиля Басаева?» Она написала, что я ебанутый, и больше не отвечала. Вот где-то грань, да? Нужна же какая-то золотая середина между стандартными и нестандартными вопросами, получается, да? Типа: «Привет, как дела?» У Шамиля Басаева. Чем он там увлекается, по-твоему, да? Самое тяжелое, что осознаешь с возрастом, что надо было за зубами следить. Да, чтобы вы понимали, у меня всю жизнь были отвратительные зубы. Я в 13 лет сделал себе рентген челюсти, на снимок посмотрел, а там не рот, блядь, а Стоунхендж. Вот эти камни дырявые, что-то валяются в разноброс. Посередине гид стоит и такой: «Судя по внешнему виду, этим объектам более 2000 лет». Поэтому сейчас очень часто хожу к стоматологам и понял, что они для нас самые близкие люди. Мы никому в этом мире не доверяем так, как стоматологам. Серьезно, у нас 0 вопросов. Что бы ни делал стоматолог, он лезет к тебе этой палкой железной в рот: «Да пожалуйста». Что он дает тебе эту бумажку черную: «На, пожуй, погрызи». Блядь, может, они угорают над нами, но... Мне кажется, дойдет до того, что когда-нибудь стоматолог посмотрит мне в рот, встанет, расстегнет ширинку, такой: «Целуй, писюн». Я такой: пульпит дело такое, да. Надо было следить, надо было...
Сейчас поздно уже. После 20 поздно ухаживать за зубами. Для меня ухаживать за зубами после 20 – это как, ухаживать за дедом. Лучше им не станет, просто оттягиваем момент их смерти. Вот что происходит. А в детстве помните, как мы обманывали сами себя? Кто-нибудь когда-нибудь чистил на вписке зубы пальцем? Я напомню. Вот палец. Отличная щетка, не правда ли? Перекрестные щетинки, да? У тебя еще похмелье, руки трясутся, это прям Oral-B вот это вот. Из рекламы. Ладно, напоследок. Похлопайте, пожалуйста, те, кто зубную щетку меняет как надо раз в 2 месяца. Я, если честно, вам поражаюсь. Просто я меняю зубную щетку, когда у нее нормальная укладка появляется. То есть поняли, не петушок вот этот, а прям проборчик, все зализано по бокам так аккуратно. Я такой, все, модник, давай в мусорку. Ладно, спасибо большое, народ, хорошего вам вечера.